Итак, набор инструментов. Это основной клинок большой. Длина его 6 сантиметров. Маленький, стандартный. Две открывашки. Где они тут? Открывашка для бутылок, для зачистки проводов и отвертка. С другой стороны легендарная открывашка для банок консервных. Все очень качественно. Еще масло заводское стекает. Дальше у нас это пила по дереву, очень острая. Даже можно порезаться, когда достаешь. С тыльной стороны штопор. Многофункциональный крюк. О его надобности, конечно, много споров. Ну, если есть, то пусть будет. И шило. Ногти можно обломать, пока достанешь это все. Шило с прорезью для нитки. Очень острая. Односторонняя заточка. Опять же, все в масле. Нож, еще раз повторюсь, только что забрал с почты. Еще не открывал, не смотрел, ничего. Только приехал. Так, ну и зубочистка. С обратной стороны пинцет. Ага, про ножницы я забыл. Ножницы тоже здесь есть. Вот они. Ножницы отличные, режут даже пальцы. Отдельно еще было заказано такие вот небольшие штучки, так сказать, дополнение к тому, что здесь не хватает, но должно быть. Это булавка. Кстати, для нее, если кто не знает, есть специальное отверстие под штопором. Открываем штопор, и вот здесь, если видно будет, да, вот немножко видно, наверное, специальное такое отверстие. Здесь это отверстие для булавки. Она должна быть здесь. Оп, фиксируется плотненько, то есть она никуда не выскочит. Вот она. И также закрывается штопор на место. Так, дальше. Это шнурок фирменный виксовский. И отвертка. Отвертка для очков, для часов. Маленькая, которая вкручивается. Опять же, в тот же штопор. Все. Спасибо за внимание.